Всем привет, мои дорогие! Это канал «Лунное гадание на соли». Давайте сегодня сделаем старинное цыганское гадание. Гремит, стучит. Кто и что на вашем пороге стоит, что дверь открывает и что на ваш порог уже ступает. О самых скорых событиях, ситуациях, моментах, переменах, которые уже готовы войти в вашу жизнь. Итак, мои дорогие, я начинаю. Думаем о хорошем, добром и светлом. Как всегда, вам большое спасибо за вашу поддержку, выраженную в просмотре, в лайке, в комментарии, в подписке. Итак, гремит, стучит. Кто и что на вашем пороге стоит, что дверь открывает и что на ваш порог уже ступает. Так. Первое, что вырисовалось, во-первых, успех. И успех, связанный с информацией. У вас по двойке в две стороны люди прорисовались. Во-первых, в ближайшем будущем вы каким-то образом будете готовы свои знания продемонстрировать, либо показать. Двойка. У вас может быть вообще ситуация конкуренции, либо соревнований по двойке, опять же, в сфере учебы или знаний, опять же, либо обучения. Может быть, не знаю, кто-нибудь собирается на олимпиаду какого-то рода, вот именно по знаниям в ближайшем будущем. Так, это первый момент. Вот очень хорошо здесь прорисовалась буква У. В этом контексте ждет успех. Мужчина. От мужчины идет что-то вот с символикой либо острова, либо какого-то замаха действий в вашем окружении по еще тройке. Может находиться какой-то мужчина, которого стоит вот, либо держаться на расстоянии, либо мужчина не совсем созидательного характера, вот, опасный, я бы его назвала. Либо вы смотрите на какого-то мужчину, который вот, проявляет себя с какой-то опасной стороны. У вас здесь мысли, голова вниз клонится, перемена. У вас могут быть некие тяжелые мысли по какому-то поводу, либо в связи с какими-то обстоятельствами в вашей жизни. Тяжелые мысли, либо вот здесь человек порисовался, символ коммуникации птицы. Вы с каким-то человеком, пообщавшись, можете иметь внутри тяжелые мысли, либо тяжелые раздумья, либо человек, заставляющий вас постоянно рефлексировать, думать о чем-то. И это что-то тяжелое. Вот шлейф неприятно оставляющий после себя человек. В таком роде может здесь быть причиной такого вашего после коммуникационного самочувствия. Вас ждет в ближайшем будущем домашняя работа. Работа в доме или домашние дела. Но здесь, скорее всего, они будут какого-то масштабного характера, либо очень много дел. В любом случае, какая-то работа, семерка, вам однозначно принесет плоды. Девушки, женщины, вас касается, женский лик, прорисовался волосы. Работа, и, скорее всего, она будет связана с домом, приносящая результаты, плоды в таком ключе. Двое людей. Вот эти люди связаны друг с другом, однако вот острый момент не сопряжение или не совпадение точек зрения. С одной стороны кольцо, с другой стороны кольцо. Эта пара может быть супружеская или ваша пара, например. Но здесь вот пусть не дойдет несовпадение ваших точек зрения до ссоры. Такой совет. В вашем окружении находится человек, хотел сказать мужчина, рыбий хвост. Этот человек либо водной стихии, либо это человек. Для этого человека очень важна, очень эмоциональна сама тема. А тема здесь наивысочайшая тяга или невероятная надежда на богатство, и еще и в статусе здесь должно выражаться исполнение мечты. Девушка, женщина поддерживает, еще и мало того, что поддерживает, подстраивается, выгнулась в форму вот этого мужчину, женщина помладше. Этого мужчину, но мужчина вот до безумия хочет, этот мужчина вам может говорить о том, что вот бы сейчас вот это положение занимать, либо эту позицию занимать, либо на этом уровне стоять, либо вот бы сейчас такого уровня доход получать в таком ключе. И здесь очень много мечтательности в этом человеке. Очень много говорит, огромная птица. Но вот сама характеристика, либо стихия, может быть, я так скажу, этого человека не дает ему смелости, что ли, к очень решительным действиям.
Так, у вас будет поддержка со стороны родных. В чем она будет заключаться? Вот дом прорисовался, 2 руки вас поддерживают. Либо от 2 людей будет помощь предоставлена, либо, в принципе, вас ваша семья или ваш домашний дом в просвете в каком-то вопросе поддержит. Вы на себя берете ответственность. Так, я хотела сказать чужую ответственность, но сейчас понимаю, что это просто ответственность. Просто груз ответственности берете на себя. Есть второй человек, поэтому я подумала, что, может быть, вы разделяете с кем-то чью-то ответственность, но нет, просто скажу, что будет момент, когда вы на себя какую-то экстра ответственность возьмете. Или признаете в себе ответственность. Путь пытается прорисоваться на будущее, но здесь вот 3 холма, 9 в перевернутом положении, как будто бы путь в будущее, либо путь на будущую дорогу слегка затруднителен пока. Это либо ваш путь, который вы выстраиваете в ближайшем будущем, вот пока нужно решить какие-то вопросы для его исполнения, либо человек некий к вам собирается, и опять же, пока затруднительно здесь затруднительно сказать, совершится дорога или нет. Вдвоем с человеком объединены искренность чувств либо в вашу сторону, либо с вашей стороны преданность в чувствах по отношению к другому человеку. Вот здесь будет какое-то доказательство чувств, либо демонстрация искренности чувств, эмоций продемонстрирована. Прорисовалась женщина. Эта женщина как будто бы на сцене на возвышении стоит. Эта женщина либо поет, эта женщина очень много говорит. Эта женщина может быть, опять же, близнецом. Вот самые ярые люди, которые могут быть на сцене, в моей жизни обычно являются близнецами по знаку зодиака, но, опять же, я не буду привязываться сейчас лучше к гороскопам, знакам зодиака и так далее, я просто скажу, эта женщина очень эмоциональна, и эта женщина может быть вот с тягой жуткой к сцене. Скорее всего, она поет, либо очень много говорит, на сцене выступает, и люди ее слушают, либо просто, не обязательно на сцене, просто выступает или говорит много, а люди остальные ее как будто бы снизу вверх слегка слушают. Женщина — королева сцены или очень талантливая в коммуникации женщина перед вами. Так, здесь проходит победа, которая далась очень тяжело. Победа, которую человек буквально выгруз из чужих рук. Или человек сейчас в очень хорошем эмоциональном или душевном состоянии. Это моральное удовольствие или удовлетворение от победы. С вами этот человек делится вот этим экстазом, либо это вы тот человек, опять же, близко к центру прорисовалась здесь картина, сценарий. Однако сама победа далась очень сложно, как будто пришлось выдирать зубами. 2 людей, и здесь то сходятся, то расходятся. И вот в этом отсеке рыба, чувства, эмоции, чаша прорисовалась. У вас в окружении может быть пара людей, которые то ссорятся, то мирятся. Или то ссорятся, выясняют что-то, то опять находятся вместе. И находясь вместе, они то ли пьют чай, может быть, я не знаю. Вот люди непримиримое какое-то непостоянство в отношениях этих людей. Так, еще одна женщина прорисовалась. Это женщина поддерживающая, либо дающая, женщина-донор, либо женщина-помощница. Так, змеей рядом прорисовалась. Эта женщина может быть либо в сфере здравоохранения, например, женщина-врач, либо женщина-мать постарше, либо женщина просто родственница постарше. Женщина помогающая. Здесь 2 людей прорисовались. Женщина, помогающая вам с каким-то вторым человеком и берущая на себя вот какой-то объем то ли работы, то ли ответственности, что ли. 2 людям она помогает. Вас ждет информация, либо сообщение, которое что-то решит, либо поможет принять решение. 2. Известие, которое к вам придет, будет решающим, либо очень важным сейчас. У вас в сфере дома везде рисуется крыша, защита. Крепкий дом, либо семья, либо защищенный дом, либо, опять же, вот рядом с ключом событие вообще может значить конкретно ключ от дома.
Когда я такую картину вижу, либо такое сочетание, всегда советую быть внимательным, не забывать ключ от дома, например, при выходе по такому сценарию может развиваться здесь событие. Или просто защищенный дом, либо какая-то гарантия, уверенность в доме, либо относительно какого-то дома к вам придет. Здесь звезда, соединенная либо с прибылью, либо с доходом. У вас ощущение благополучия будет связано с мечтой, либо с исполнением какого-то желания сейчас. Либо желание связано, чтобы мой дом или моя семья, или я был благополучно. Какому-то человеку, который либо старше, либо мудрее, опять же, в двойку вырисовывается, сейчас в просвет выходит вот этот силуэт. Тяга, магнетизм или любопытство, или тяга к какому-то более мудрому человеку. Либо вы тянетесь, либо к вам тянется, если вы такого рода человек. Вот в этой картине все благодаря либо информации, либо интеллекту, либо уму. И здесь, опять же, вот какая-то победа будет связана с умом, либо интеллектуальной деятельностью. И она будет выражаться, вот как вырваться куда-то, высвободиться стрелка на высвобождение наверх пошла. Освободиться от чего-то, либо высвободиться, либо вырваться от чего-то, от кого-то, благодаря уму. Два момента, касающихся здоровья. Рядом с деревом рисуется, и, скорее всего, это мужской знак. Быть аккуратным, либо упор, либо фокус внимания на свое здоровье мужчины. Либо от мужчин вам может прийти какой-то совет по здоровью. Совет по здоровью от мужчины. Опять же, знаний двойка прорисовалась, знаний касается в сфере здравоохранения, здоровья. В таком ключе. Человек, тоже практически центровая фигура, благодаря вот тому, что тянет вниз изначальная точка вдвоем с человеком, и далее в одиночество, в уединение переходит. И здесь причина либо какой-то неправильно совершенный поступок, либо само качество характера человека, скорее мужчины. Мужчина может остаться в одиночестве. У вас может быть в самом ближайшем будущем проговорена фраза, либо вы кому-то говорите, например, не веди себя так, иначе останешься один. Или мужчина, благодаря своим не совсем положительным качеством характера может или рискует остаться в одиночестве. Вроде все произнесла. Мои дорогие, вот такая прорисовалась сегодня картина на соли. Как всегда вам желаю. Пусть весь негатив озвученный останется только внутри этой соли, пусть она также заберет весь негатив из вашей жизни, а останется и проиграется только свет, только любовь, только счастье, только мир, только здоровье, только благополучие. Всем спасибо за внимание, мои дорогие. Всем чудесного вечера. Всем до встречи и пока-пока.